есть такие сюжеты снов, которые повторяются у многих людей. И, и у одного человека могут повторяться много раз. И, как правило, эти сюжеты обозначают определенную проблематику психологическую, которую через эти сны можно раскрыть и исследовать. Есть сновидения о том, как случается какой-то катаклизм. Очень часто это большая волна, что-то типа цунами. Вот человек видит, как цунами накрывает, там ну, движется на него или на город, или там землетрясение происходит, да, и там шатаются дома. И вот такого рода сновидения они могут быть связаны с очень глубоким переживанием того, что я захвачен эмоциями или захвачен какими-то событиями, которые я ощущаю как очень большие, очень мощные, которыми я не могу противостоять, перед которыми я вроде бы очень маленький, бессильный. Есть еще очень интересный тип сновидений, когда человек приходит в общество, в группу людей, там, в школу или на работу, и вдруг понимает, что он голый, без ничего, или там в одних там, трусах и майке, и очень стыдно. И эти сновидения, они как, ну, как, означают, как маркер, что человек стыдится того, какой он есть, очень старается показать себя на людях каким-то правильным, красивым образом, но при этом все время фоново у него есть тревога по поводу того, как же я выгляжу на людях и не облажался ли я, там, не облажалась ли я. Прикольно есть такой сюжет мне очень нравится, мой любимый, <с> когда я опаздываю на поезд, или я опаздываю на самолет, или там, ну, куда-то нужно успеть, и человек никак не может собрать вещи. Вот там буквально поезд отходит через там, 5 минут, а у меня все не собрано, все разбросано. Я не знаю, за что хвататься. И эти сны часто бывают в такие жизненные моменты, когда мы ощущаем, что не можем контролировать вот свое жизненное пространство. Когда в жизни так много всего, что мы не можем расставить приоритеты. Мы очень растерянны. То есть внешне даже может казаться, что у меня ну, вроде как все нормально по жизни, все хорошо, но вот это глубинное ощущение, что я с чем-то не справляюсь, я чего-то никак не успеваю, все, я что-то упускаю. Вот этот сон, он появляется в таких ситуациях. У многих людей еще есть сны, связанные с экзаменом я пришел на экзамен, и я не готов. Или там мне нужно... Я уже сижу перед комиссией, и я смотрю на билет и понимаю, что я вообще не понимаю, про что этот билет. Или там мы пишем контрольную, и уже надо ее сдавать, а я еще там не успел ответить ни на один вопрос. И это сны, которые могут говорить, что есть у человека э, такая необходимость соответствовать ожиданиям важных людей каких-то очень авторитетных людей, может быть, родителей, может быть, даже, ну, не обязательно каких-то конкретных людей, вот скорее, что есть у меня от себя такое ожидание, что я должен что-то очень правильно сделать. И вот я не совсем этому соответствую. В этом сне вот эти чувства своего несоответствия да, не заново и заново переживаются. И через эти чувства мы можем ну, выйти к, к решению проблемы к, или к какой-то ситуации, которую можно разобрать. Есть сны, они часто переживаются как кошмарные, как очень страшные, когда кто-то преследует сновидящего, сновидца, какой-то маньяк, убийца или какие-то очень злобные фигуры. И эти сны, они очень интересные. Их вот в аналитической традиции их рассматривают так. Преследует человека его собственная тень. То есть те его теневые стороны, те стороны его личности, которые он сам в себе не принимает. Как правило, это «я агрессивный», «я злой», я жестокий, я, возможно, желающий кому-то зла. Если эти импульсы человек в себе очень отвергает, не хочет принимать, у него могут быть такие сновидения. С ними можно работать, и это часто очень продуктивная работа, которая помогает узнать себя гораздо лучше.